Где это я? Вот черт, как меня в клетку угодило. И что мне делать? Так, никого вроде бы нету. О, здесь отмычка. Сейчас я ее здесь возьму. Так, я могу клеточку сломать. Кто это там шумит? Ой, черт, ложим все на место. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде бы все на месте. Так, ладно, пока он ушел, мне надо выбираться. Так, я открываю клетку тихонечко. Так. О, это что здесь? Молоток? Пожалуй, возьму. О, молоточек. Отлично. Им я сломаю замок. Так, наверное, он это услышит, поэтому надо по-быстренькому в клетку. Сломал. Какого черта? Вот черт. Ложим молоточек на место. Так, отмычку тоже сюда. Закрываем клетку. Ой, черт. Погоди. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде бы все на месте. Все, он вроде бы ушел. Да. Выхожу, пожалуй, из этой клетки. Так. Надо открыть сундук. Опа. О, здесь напильник. Так. Дверь. Нужен какой-то пароль. Так, ладно. Надо по-тихому здесь все рассмотреть. Так, какая-то панель управления. О, тут какие-то цифры обведены красным текстом. То есть 2871. А может, это и есть пароль? Да, как раз 4 цифры. 2871. Сработало. Во, я открыл. Так, что тут у нас? Ага, туалет какой-то. Ладно. Пожалуй. Так, здесь надо это сломать молоточком, похоже. Но у меня молоточек лежит вот там вот. Все, молоточек я взял. Сломаю. Какого черта? Вот черт, надо валить. Эта дверь была закрыта. Черт. Вот черт, я забыл дверь закрыть. Ну все, мне капец. Ну все, тебе конец. О, я все еще жив. Меня же так жестко шандарахнуло. Ладно, надо продолжать. Так, открываю клетку, главное не нашуметь. Так. Стоп. Так, ладно, надо действовать быстро. Так, вот здесь вот отодвигаю вот это вот. Надо, по-моему, вызвать лифт, да. Что-то напоминает. Так, закрываю дверь. О, давай, выламывай. Вызываю. Так. Все, вызвал. Пора в портал. Пошел нафиг, маньяк. А ну иди сюда. Давай, пока.
Беги, беги. Я еще найду способ вернуть тебя обратно.